любимый напиток испанской молодежи калимоча. Выбираем сухое красное, снимаем фольгу, вставляем штопор ровно посередине и закручиваем до середины последнего витка. Первый упор и тянем наверх. Второй упор и оп, вуаля! Еще нам нужен вишневый пепси. В графин насыпем лед и смешиваем вино и пепси в равных пропорциях. Пару долек лимона выжимаем в графин и немного прям вовнутрь перемешаем. Класс! Надо делать обязательно!